Дай руку. Знаешь, я очень люблю смотреть на тебя, когда ты вот так работаешь. Курить охота. Можно выйти? Нет, кури здесь. Так нельзя. Можно. Картины не рисуют, а их пишут. Твои духи повсюду, я готов их вечно слушать. Я написал на песню, хочешь дам послушать. Нравятся мотивы, но строчки режут твои уши,